На самом деле, давайте посмотрим, мы неоднократно говорили, и в плане Порошенко, имею в виду в Минских соглашениях, были четко прописаны выборы на неподконтрольных территориях для того, чтобы там жители Донбасса могли легитимизировать власть, для того, чтобы там появились представители, с которыми можно вести переговоры как Украине, так и всем другим международным участникам процесса. На сегодня, безусловно, два этих руководителя и не могут решать все проблемы Донбасса, поскольку, ну, если даже карту посмотреть, территория неподконтрольной на Украины находится между Украиной и Россией. Поскольку мы обеспечили полную блокаду этой территории, естественно, она искусственным образом отталкивается от Украины и интегрируется с Россией. Ничего удивительного, что эти люди влияют на неподконтрольную территорию больше, чем вот эти вот представители этих формирований. По одной простой причине. Сам Донбасс, оторванный от всего мира, выжить не может. Это будет просто и гуманитарная, и экологическая, и финансовая катастрофа. Там на сегодня не работает наша финансовая система, есть рублевая зона, и по сути мы всеми своими действиями, я имею в виду украинскую власть, отталкиваем эту территорию от нас. Вот это и есть настоящий сепаратизм. Но смотрите, они говорят не о том, что влияют, а о том, что в принципе Москва собой замещает то руководство, которое мы видим и на тех же Минских переговорах. Но определен мировой формат Нормандской четверки. Туда входит Россия, Германия, Франция и Украина. Естественно, и те, кто ближе на эти территории влияют, кроме того, ну, мы прекрасно понимаем отношение России к этим формированиям. То есть, по сути, на сегодняшний день ну, они не могут не быть в тесном контакте. И мы знаем, что это влияние большое. Чем дальше мы будем не решать те вопросы, которые мир признал единственными как мирный вариант по урегулированию конфликта на Донбассе, тем больше влияние России будет на этой территории. Не рассказывайте про